Доброго ранку, Украина! Сегодня у нас в студии невероятно интересная людина, письменных психолог Рами Блект. Господин Рами, приветствую вас, перейду сразу на ваш Доброго родной ранга. язык. У вас очень необычное имя, это псевдоним? А, Что оно означает? Мое имя Павел изначально. Это, кстати, Павел, ну, я назван в честь украинского деда моего. А почему, которых... почему стали рами? Это как-то э, можно объяснить? Дело в том, что я занимаюсь восточной психологией, и там есть такое понимание, как еще нумерология, что каждое имя должно соответствовать той деятельности, которой ты занимаешь. В принципе, у меня два имени, я и на Павел откликаюсь. То есть рами что-то э, имеет в это значит, значение? Ага. Это, это определенный. Но если брать древнеславянский или древний санскрит, то это справедливый, светлый О. Вы видели наш сюжет. Вот можете рассказать, почему такая ситуация именно с психологикой и психикой именно украинцев? Почему так происходит? Ну, я вас могу немножко успокоить. Такие проблемы не только у вас. Просто потому что во всем мире сейчас здоровье, здоровых психических людей почти нельзя встретить. Потому что образ жизни, вот этот западный такой, который подразумевает под собой эгоизм, достижение эгоистичных линейных целей, он разрушает и психику, и тело, и общество в общем. Ну а как можно человеку, который пребывает в социуме, удержать вот это душевное равновесие, mm -hmm. чтобы не выпадать, чтобы всегда вот быть на этой золотой такой серединке, если это можно назвать? Это сложно, но это возможно. В первую очередь, надо чаще бывать на природе, как можно меньше смотреть плохих передач, телевизор, компьютерные игры, больше общаться с ресурсными людьми, людьми, которые вдохновляют, читать книги которые наполнены мудростью, любовью и так далее. Стараться в общении больше... Ну, брать мудрости у других людей, если э, люди готовы слушать вашу мудрость, делиться, то есть правильно общаться с другими людьми еще, скажем так. А вот человек, который вот уже впал в депрессию, если так можно mm -hmm. выразиться, может себя самостоятельно, как говорится, вот прям вытащить за волосы из этой депрессии? Ну, именно самостоятельно, без помощи других? Смотря какой э, вид депрессии, теоретически может. Есть глубочайшие депрессии, это уже на грани помешательства, там, конечно, сложновато. Но, в общем-то, может и более того должен, потому что западная психология, она толком ничего не предлагает, только какие-то позитивные эмоции. Но ну, позитивные эмоции, это, как я уже говорил, это в одной из передач тоже, что это такое, знаете, как маятник, он положительно улыбается всегда. Но если у человека внутри нет развития, если он не соединен со своим источником истинным, если он не живет истинным, то этот маятник через какое-то время качается, становится отрицательным. Западные психотерапевты, они просто предлагают таблетки кушать, да, химические, это не лучший вариант. Я зараз пропоную проглянутый сюжет, у него мы спробовали выяснить, как вы Проти надійного партнера для довготривалих стосунків. Ну а потім ми продовжимо нашу розмову. Мрієте про міцні відносини і щасливе сімейне життя. Якщо уважно поставитися до вибору супутника, можна реалізувати ваше цілком законне бажання. Щоб не помилитися, спробуємо розібратися, кого ви хотіли би бачити поруч. Зовнішність. Якщо зовнішній вигляд людини відштовхує вас, це не кращий сигнал до початку відносин, і мова йде зовсім не про еталони краси. Ваш коханий або кохана може бути володарем носа з горбинкою із зайвими кілограмами, і при всьому своєму багатстві він або вона може подобатися вам. Навіть збуджувати своїми особливостями. Почуття гумору. Якщо у партнерів немає схожого почуття гумору, вони, звичайно, можуть жити разом. Але у важкі життєві періоди це ускладнить відносини. Вам не обов'язково жартувати зранку до вечора, але розуміння жартів один одного дійсно не завадить. Спільні інтереси. Наявність спільних захоплень це можливість цікаво проводити час удвох. Коли людям добре разом і є про що поговорити, вони щасливі. У деяких парах партнери діляться інтересами один з одним. Якщо ж вони кардинально відрізняються, то домогтися гармонії в відносинах буде складніше. Погляди на сімейне життя і виховання дітей. Цю тему краще обговорити ще до весіля. Чого ви обидва очікуєте від сімейного життя? Яким бачите ваш побут, ваше дозвілля? Чи хочете вам мати дітей? Не думайте, що партнер неодмінно погодиться з вашою точкою зору. Чим докладніше ви намалюєте один одному картину вашого майбутнього спільного життя, тим менше неприємності сюрпризів чекає на вас у майбутньому. Мріяти ніхто не забороняє. Намалюйте собі майбутнього партнера і залиште думки про те, що вам ніколи не зустріти такої людини, і вирушайте до нього на зустріч. Частіше виходьте з дому, займатися тим, що ви любите, знайдіть однодумців, відвідуйте та сайти і інші місця, де ви можете зустріти свій ідеал, вірте в себе наше щастя в наших руках. Нагадую всем глядачам, что у нас в студии находится письменник и психолог східної психології, если так можно сказать, Рами Блек. Господин Рами, расскажите, а что влияет на судьбу человека? Можно это как-то поменять? Вот видоизменить, вот ведь так хочется всегда это сделать. Судьбу, конечно, можно изменить. Правда? Uh, да. Но ну, не на 100%, не все. Есть все равно какие-то рамки, где мы не можем, потому что... На момент рождения есть общий ход нашей судьбы, как правило, он уже заложен. Но в этих рамках мы очень много можем Расскажите, менять. Расскажите, где мы можем что менять? Чем выше уровень развития сознания человека, тем больше он может менять. Чем примитивнее человек, чем он эгоистичнее, чем более у него беспокойный ум, тем больше ну, у него проблем в жизни, и тем меньше он может менять. Чем более человек бескорыстный, чем более у него спокойный ум, чем более он целеустремленный, чем больше он может ставить правильно цели и их достигать, тем больше у него шансов изменить свою судьбу. Но вообще наша судьба также зависит от общения, наша судьба даже зависит от питания, что мы едим. Наша судьба зависит от общего как бы образа жизни даже нашего основного. А вот говорят, что судьба это очень удобное слово для тех людей, которые не умеют принимать решения, боятся ответственности. Mm -hmm. Вы согласны? Дело в том, что, понимаете, из любой самой мудрой самой мудрой мысли, можно ну, удариться в крайность и создать большую проблему. То, конечно, есть ряд людей, которые говорят, все это судьба, ничего не изменить вот. вот А таких есть очень люди... много, наверное? Да, да, довольно много. А есть люди, которые говорят, мне наплевать полностью на судьбу, я не верю в Бога, ничего, я все могу изменить. У меня был опыт с одним таким йогом, парнем еще в Израиле, как-то я читал семинары, и такой пришел йог, и он говорит, да я я преподаю йогу, я учу всех 100% менять судьбу. Я говорю, ну смотри, у тебя рост метр шестьдесят, ты маленький, да? Он, да, да. Я говорю, я даю тебе 10 тысяч долларов, что ты не изменишь. Ну, даже если ты мантры будешь петь правильно, как-то позы, йоги делать и так далее. Что ты в этой жизни говорю, ты не будешь играть в НБА в баскетбол? Ну, в, американской, ну, в Америке в баскетбол ты не будешь в Лиге играть. Вот, ну, да, да, ну, все. Поэтому не надо крайности, Восточный путь начиная, ну вот особенно в буддизме от яркого, это серединный путь. Нужно брать мудрость, ну нужно осознавать, где мы, что мы можем поменять и играть по этим правилам. То есть Поэтому... мы можем как компьютер себя запрограммировать на позитив какой-то, на вот что-то mm -hmm. на хорошее. Мы можем, компанию. да. Определенно, что у нас есть компьютер, но я несколько не это имел в виду. Но в общем, конечно, мы можем себя запрограммировать, потому что все, что мы видим вокруг, это было с кем-то. В начале, ну, помысленно, придумано, дрим, как бы человек да. имел такое, ну, видение всего этого. Поэтому все, что мы видим вокруг, это, конечно, зависит от нашей программации. И да, есть действительно такая теория, надо думать позитивно, все будет. А хорошо. вот когда техника простая, mm -hmm. есть, вот, что человек ее услышал, и начал ее использовать, пользоваться ей, и ему сразу стало хорошо. Ну, есть простые методики, там улыбнись, выпрямись, но они над... долго не работают. Я понимаю, сейчас особенно бульварная пресса, она так очень... Вот там за две недели найди найди мы уже вот следуя этому, этому, ну очевидно, что это не работает для всех, либо работает как-то только в, ну, на какое-то недолгое время. Дело в том, что мы должны внутренне работать над собой. То есть внутренне работать над собой, глубины... позитивно мыслить, развиваться угу. всесторонне и тогда. И быть бескорыстным, делать что-то для других, не только для себя, потому что когда человек живет для себя, вот я для этого, и он как черная воронка превращается, и у него жизнь все хуже и хуже. Спасибо большое господин Рами, за интересный, светлый, добрый разговор. Я надеюсь, и наши зрители для себя возьмут что-то полезное обязательно. Ну, Спасибо все, вам. До побачення.